Просыпаются, оживают, наполняют весь мир ароматами, расправляются, в небо тянутся и пестрят расписными нарядами, наполняются впечатлениями, и печальные взгляды сменяются, серый цвет вокруг испаряется, зеленцою весь мир заполняя. Вот листок пошел, оживает цвет, и другой за ним, и покоя нет. Все весной вокруг оживленное, как водой святой окропленное. Будоражит кровь дуновения, к нам пришла весна с возвращением. Прекрасны белые березы и свежий аромат листвы, а на стволе сосны, как слезы, сверкают капельки смолы. Нас тополиные сережки смолистым запахом пьянят, лесные первые цветочки повсюду наш ласкают взгляд. И вот уж дятлов в чаще леса веселый слышен перестук, а над деревьями взлетая, спешит куда-то майский жук. Косматый шмель жужжит, снимая с цветов весенние дары. Деревья кроны распускают, как будто дивные шатры. Туман растаял над поляной, играя искорками роз. Идет весна, оповещая весь мир раскатом вешних гроз. Апрель наступил, звонким смехом смеется. На север над лесом летят журавли. Плеснул ветерок, и золотистое солнце по лужам оставило блики свои. Торопит апрель, веселей за работу, покинув зимовье уютную щель, от спячки очнувшись, готовясь к полету, жужжит и на солнышке греется шмель. Благая пора пробуждения природы. Вот первая нежная зелень травы, и тянутся вверх изумрудные всходы, пробившие слой прошлогодней листвы. Поют и хлопочут весенние птицы, блистает лазурного неба атлас, как сказочный лес. В нем легко заблудиться, в волшебном лесу не поможет глонасс. Украсил ковер медуничный поляну, цветы горецвета, что искры в разброс. Сияет апрель, он как будто стеклянный, пронизан лучащимся светом насквозь. Как истинный дар доброты неизбывной, Господь изливает свою благодать. Прекрасна весна в благолепии дивном, так пусть остается в душе навсегда.